Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо. Ми команда народного контролю, народний контроль це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер, о 21.25 на телеканалі Скіфія. Слон давня і дуже шановна тварина, що символізує здоров'я і довголіття, його зображення присутнє на емблемах влади в Індії, Африці, Китаї. На думку давніх народів, лідерські якості цієї величної тварини, а також його прозорливості, мудрості, розумні здібності, миролюбства, доброта, і любов, повинні бути властиві всім правителям. Сьогодні талісман у вигляді слонів користується величезною популярністю серед жителів багатьох країн, особливо якщо їх у вашому домі сім з незапам'ятних часів число сім шанувалося, вважалося священним магічним світовою константою сім днів створення світу. Ще в стародавньому Вавилоні було відомо сім планет, до яких зараховували тоді і сонце, і місяць. Згідно індійським переказам, Будда сидів під фіговим деревом, сімома плодами. Не випадково і у веселці, сім кольорів, і на світі сім чудес. Це чарівне число сім широко використовувалось в казках міфах стародавнього світу. Ну а у Вавилонян підземне царство оточено сімома стінами. У мусульман небесне склепіння складається з семи небес, і всі угодні Богу потрапляють на сьоме небо, отримуючи блаженство. Цифра це втілення в знак. Частини всесвіту її енергія, а поєднання їх математичний код життя. На численні прохання наших телеглядачів ми запросили нашого шановного гостя, який ви побачите вже за мить у цій студії, який нам розкаже, як же впливають на нас магічні властивості чисел. Ну що ж, вітайте нашого першого ранкового гостя. Це В'ячеслав Можин, учасник проекту битва екстрасенсів, нумеролог, діагностик. Доброго вам ранку. Доброе утра. Вітаємо вас у нашій студії. Дуже приємно познайомитися отак віч на віч. І перед тим як розпочати нашу розмову, дозвольте нагадаю номер нашої студії 264596. 96. У вас є унікальна можливість зателефонувати, поставити запитання, яке вас цікавить у прямому ефірі, нашому шановному гостю, і можливо отримати відповідь тут. Якщо ж питання буде занадто складним, то у нас є ще адреса персонального сайту нашого гостя. і де ви зможете дізнатися більше фактів і про нього як про особистість, і відповідно отримати більш розгорнуту картину про своє життя. Ну і розпочнемо, мабуть, із самого початку казав Піфагор ще своїм учням, що цифра це дійсно втілення в знак частини всесвіту. Ну а їх поєднання це певний математичний код, який може впливати на всю нашу долю. Інша справа: вірити в це в це чи ні. Як часто зустрічаєтесь із невірою, недовірою можливо до цієї науки, адже все починалося з того, що самі не зовсім то вірили в це. Да, вы знаете, часто встречаются люди, те, которые не верят. Но лучше проверить это все дело. Вы знаете, я тоже изначально, я даже не думал, что я этим буду заниматься. Вот как-то я закончил, факт Это вообще не связано с цифрами, то есть это гуманитарий и тут на тебя. Вот. Ну, хотим мы этого или не хотим, имея дату рождения, мы уже сталкиваемся с цифрами. Вот И получается, вот эти цифры нас преследуют с рождения и до гробовой доски. И если знать, как правильно управлять этими цифрами, можно добиться большого в этой жизни. Ну, теперь вы верите в силу, чисел и цифр. И, может быть, запомнили тот день, когда ваше жизнь изменилась. Я имею в виду тот телефонный звонок польского номеролога. Яка сказала вам про то, что есть у вас такой дар. Вы знаете, я не думал, что у меня это есть. Как-то это все было непонятно, но интересно. Вот. И после этого получилось, что жизнь поменялась кардинально. До и после. Вот. Что сказала такого вражаю, чего <клес> Вы вот знаете, телефон. она рассказала все обо мне, о жене, о детях, о родственниках моих. Она точно их не знала. Я сначала думала, она где-то такое впечатление, что наблюдала за нами тайно. Но, оказывается, у нас все прописано в этой дате рождения. Казалось бы, 8 цифр, а есть все в этих цифрах. И то, что было, и то, что есть, и то, что будет. Все это есть. Ну, она фактично дала вам подсказку. Инша <клес> справа уже э, э, скористаться цією подсказкой, или чи... нет? Ну, конечно. Вы знаете, я долго думал, а может и не нужно. Зачем мне это нужно? А потом думаю, да ну, ладно, раз предлагает, надо брать. після, у 2014 році ви закінчили Прибалтійську школу нумерології. Чому саме там навчалися ці науці? В Україні немає таких шкіл достойних? в Україні. Люди не вірять в це і не займаються этим в основному. Хоча є і курси, от Кстати, в ДКТ у нас є. через быть вы через через это, решили да, через это, школу, через это да? я из-за этого я и решил создать школу нумерологии потому что есть много людей которые хотят знать что будет как правильно вести себя а если знаешь что будет дальше намного ж проще Ну, дійсно, оця школа, яка працює, працюватиме активно надалі. На яку аудиторію вона розрахована? Все-таки на тих, хто хоче дізнатися, як складатиметься життя далі, чи і на тих, у кого є відповідні здібності до нумерології? Ви знаєте, в принципі, як ви кажете, здібності є у всіх. Просто потрібно цим зайнятися, сильно захотіти займатися. А прежде всего это нужно каждому человеку для того, чтобы правильно построить свою жизнь. А для этого нужно знать, что будет завтра. Ведь есть же удачные дни, есть неудачные дни. И лучше знать, что завтра ну, можно это или это делать. Понимаете? А может этого вообще не нужно делать. Бывает же такое, что мы пыжимся, пыжимся, чего-то пытаемся достичь достигли, а ну то нам не нужно. Вот и все. получается, что время потрачено зря. Изначально это нужно родителям для того, чтобы воспитать своих детей. детей. Вот. Ну. Ваша модель выхования в вашей родине изменилась и с народжением другой дети? Конечно. Первого ребенка мы воспитывали как педагоги. То есть так, как мы считали будет правильно. А оказывается, нужно воспитывать так, чтобы это было ребенку хорошо, а не вам хорошо. И вот второго мы уже воспитывали по цифрам. И вы знаете, пытаемся догнать первого к тому, что, чего достиг второй. Тяжело, но получается. Главное ⁇ поверить в это все. Ну, говоримо про те, що наша дата це не тільки той день, в який ми народилися, це і такий індивідуальний код It, у Так, да, Це код ми этого, у вселенної. І хотімо цього або не хотімо. У кожного є своя програма. В принципі, кожен чоловік проживає ну, плюс-мінус життя однаковою. Ми рождаємося, йдемо в садик, потім в школу, потім учимося. Потом... Просто вона насичена да. різними подіями. Так. Вот. Опять же. получается, как мы поставим себя в этой жизни. И получается, если мы хотим, это еще не значит, что так будет. Нужно знать, что можно сделать, чтобы это было. бывает так часто, что дни народжения и рик, месяц совпадают. Это говорит про то, что у этих людей одинаковые доли? Ну, плюс-минус одинаковая судьба. Вы понимаете, опять же, это зависит от индивидуума. Если человек знает свою программу и по этой программе живет, ему очень просто жить. Вы знаете, я знаю по себе, что жизнь поменялась кардинально. И вот ко мне приезжают люди там за консультациями, они говорят, вот проще на кого-то скинуть это. Mm -hmm. вот. Но. Приезжают, приезжают и приезжают. Ну, каждый сам выбирает, дослухатися до этого или нет, и мы чувствуем себя чи краще, чи хуже от этого, правда? Вы знаете, есть такая нумерологическая карта, то есть натальная карта. Это там можно расписать свою судьбу наперед. И знать, что в этот день можно делать это, нельзя делать это. А может, в этот день проще повалять дурака и ничего не делать. И это тоже будет хорошо. У нас есть первый телефонный звонок. Давайте послушаем. Доброго ранку. Здравствуйте. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, означает ли это, что человек рождается, и его жизнь уже определена? То есть, что бы ты ни делал, а твоя жизнь уже определена и если ты знаешь свою судьбу то ты э, можешь руководить ей это правильно будет или как конечно нужно подыграть этой судьбе понимаете если подыграть хорошо взять первую скрипку вот, то все тогда срастается и все получается. Ну, тобто ми не говоримо про те, що якщо є певний код, це вже все, це діагнози. Можна ставити є хрест, якщо це нещасливі читання. корекції. І Якщо ми знаємо, як це поміняти, це все міняється. Нумерологи подекують, що є нехорошим знаком, якщо у ваших цифрах народження присутній нуль. Ну, це і плохо, але і добре, тому що нуль це не що, це пустота. Но если в эту пустоту что-то положить, значит все меняется. Конечно, если нуля нет, это получается человек как камень брошенный с горы. Вот он катится куда угодно. А если есть ноль, значит можно судьбу поправить в нужное для вас русло. А знаю, що багато молодят перед тим, як влаштовувати свої весілля, частенько звертаються до нумерологів, обирають, назначають цю подію, це торжество на якийсь особливий день, коли дати співпадають, коли наступна вдала дата для того, щоб вийти заміж. Ви знаєте, у кожного вона своя. І от ті молодята, які звертаються, вони не завжди вірять, їм говорять, що потрібно... Ну, нужно... поменять партнера, потому что судьбы у вас вообще не будет. Потом приходят и говорят: да, вы были правы. Почему же вы не сказали, что так плохо будет? Да, обращаются. Вы знаете, вот нумеролог, который, вот Людвига, угу. Полячка, которая мне передала вот эти знания, она говорила: ну как вы живете без нумерологии? Да я говорю просто живем, элементарно. Она говорит, а как же вы женитесь, выходите замуж? Я говорю, каждый по-разному. Кто по любви, кто по выгоде, по расчету, ну, а кто по залету, тут же такое дело, жизнь. Она говорит, как это ж можно просчитать? Я тогда не понимал, что да, действительно, это можно просчитать, и это принесет какие-то плоды. Поэтому сейчас многие обращаются, ну, некоторые прислушиваются, некоторые обращаются и делает все по-своему, меня интересует, зачем они тогда обращаются. Ну, знаете, есть так, хочется почути что-то хорошее, подтверждение своих думок, когда коли, коли чуем не то, что хотелось, а то есть такой певный супротив. Есть такое. Дело в том, что есть в цифрах человека, вот если отсутствует семерка в дате рождения, получается, человек советуется и все делает по-своему. Он так устроен. Теперь-то я понимаю, почему. Угу. Присутня, це, если семка присущняя, это дуречье, магическое достаточное а если, угу. если семерка, есть, вот вы начинали, что передачу, что семерка это тайное число, да, действительно. И день сегодняшний тоже в сумме дает семерочку. Поэтому нужно остановиться в этот день, переосмыслить всю свою жизнь и потихонечку начать. заробляти деньги, тому що сьогодні деньжний. Якими способами ваша справа? но це можна робити. Ну і звісно, як громадяни країни опікуємося не лише своїм майбутнім, але й майбутнім України. Місяць червень, там шістка присутня і знову таки нуль. Що він нам покаже? Ви знаєте, шістерка. Нужно работать, причем работать всем. Манаш небесная не сыпется. Это все нужно заработать. И политикам, и простым людям в стране. Главное, работать, не пускать руки, все будет хорошо. 2016 год. Чем он будет особливый для украинцев? Вы знаете. 2016 год это девятка это изменение судьбы но мы наблюдаем что судьба должна вот-вот поменяться но я так понимаю что в этом году не исключены какие-то изменения кардинальные стосовно пусть да. развязание конфликта нам пока за острым? Наверное, развязание уже. Сколько ж можно загвоздривать? Хотелось. Да. Ну, вот сейчас идет в страны у нас. Она, кстати, тоже семерка. Это очень медленное движение. Вы понимаете, семерка, она не может сама существовать. Ей нужно с кем-то в паре. Вот Украина нашла Международный валютный фонд. Это не очень хорошо. Ну, что ж, сделаешь. Так устроено. Ну, Дату народження нашої країни знають всі, але е, знаю, що є люди, які, наприклад, навіть свої імена приховують. У них є церковні імена, є ті, е, якими їх називають оточуючі. Так само е, щодо дати народження. Чи е, треба її так афішувати, наприклад, писати в соціальних мережах? Чи може хтось нам заподіяти лихо, знаючи нашу дату народження? Да, так, Є люди, які можуть використовуватися. этой информацией и сделать свою черную и грязную работу. Поэтому не нужно. Вот. Некоторые спрашивают, вот как вы живете, вы же знаете судьбу каждого человека. Я говорю, очень просто. На лбу как у автомобиля номера нет и даты рождения нет. А если даты рождения нет, я ничего не могу сказать. Чи є люди, які зверталися за тим, щоб, ну, можливо, дізнатися навіть дату можливої смерті? <кій> Ви знаєте, щоб узнати дату смерті, так не обращались. Просто є люди, які пропадають, і вот, люди хочуть знати, жив чоловік чи не жив чоловік. Це можна дивитися по цифрам. Ще е, недовіра до нумерології як такої, як і до астрології, мабуть, пов'язана із е, певною нашою релігією, тому що, е, начебто, люди вважають, що таким чином можуть втрутитися у долю, яку намалював Господь, якщо там знати певні е, події, які нас очікують попереду. Але тим не менш, знову ж таки, у Біблії 108 разів прописана е, цифра сімка, тому що тут якийсь зв'язок все таки є. Вы знаете, как бы там ни было, а нумеролог это конкурент церкви. Поэтому церковь... Хотя я общался со священниками, и некоторые продвинутые говорят, что вы занимаетесь богоугодным делом. Угу. Поэтому... А некоторые говорят, он связан с дьяволом. Ну, каждому свое. Власне, вірити чи не вірити нумерології магічним властивостям чисел – справа кожного з нас. Втім, це наука, яка активно розвивається, процвітає в Україні за кордоном. Відтак з'явиться школа і у Херсоні, до якої ви можете приходити, звертатися і там вже в принципі визначитися, наскільки це ваше. Тому давайте ще раз нагадаємо, як коли вона вже працює. Можливо, якісь дні, коли можна її а... відвідати. Вы знаете, сейчас идет набор в эту школу. Это в ДКТ. Человек и класс <laughs> в школе. Ну, пока есть 12 человек желающих. Я так понимаю, хотя бы 15, чтобы было. Вот потому что курс рассчитан на два месяца, по два дня на неделю. А там уже какие дни мы уже посмотрим. Когда распочнутся занятия, ведомо? Вам и тем, кто уже записался. Так? Можно зайти на сайт, там есть телефоны, и можно позвонить и скорректировать боевые действия. Зрозуміло. Тому кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. На жаль, обмежені ефірним часом. Е, дуже приємно було з вами спілкуватися. І, ну, хоча нумеролог, але енергетика шалена. Оцебі <свісно> <свісно> величезна. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні був В'ячеслав Можин, нумеролог, діагностик. Ну і, звісно, якісь хочеться особливі побажання від вас почути. Ви знаєте, я завжди говорю, удачі і. Его самого наилучшего и доверяйте цифрам потому что цифра это очень серьезная вещь и она если есть то она есть если нет то ее нет вот поэтому удачи вам пасыве навзаем ну а ранок на скифе отрываем